Может ли храп приводить к нарушению поведения? Вроде бы казалось странный вопрос, но он просто замечательный по своей сути, потому как действительно храп бывает первичный, а храп бывает осложненный. И очень часто родители это замечают. Так вот, осложненный храп, когда мама или папа замечают, что ребеночек во время вдоха не только подхрапнул, но и остановил дыхание. Это называется апноэ, безветрие. Остановки дыхания во сне, они сопровождаются храпом. А вот остановка дыхания может вредить качеству сна. Это приводит к падениям кислорода. Для жизни это не угрожаемо. А вот для восстановления сил организма ребеночка, для того, чтобы он правильно взрослел, вырабатывался гормон роста, отвечающий за его рост и массу тела, может повлиять. Скачки кислорода могут повлиять на сосуды ребеночка и приводить к ранним формам повышения давления, есть такие данные. И главное, во время храпа меняется структура сна, и в наших исследованиях мы показали, что у них снижается количество сновидений. А в сновидениях созревает память, внимание, происходит формирование между нейрончиками связей, коннектикум, что обеспечивает психическое развитие ребеночка. Тогда такой некачественный сон может сказаться днем, привести к девиантному поведению, агрессивности, несдержанности эмоций, снижению внимания, памяти и академической неуспешности в школе. Поэтому однозначно осложненный храп может приводить к нарушениям поведения, эмоциональным нарушениям и отклоняющимся формам развития.